Итак, привет, это Севка в ТВ. Да. это Петя Вот Жорик Варданов. Да, вот он Жорик Варданов наш идет, идет, да. Привет. Йоу. Красавчик, блин, нормально Так. <связывается> У меня волос нормально, да, прическа? Да, все, нормально. Накрашенность отлично, да. да. Так мы идем. Что Максимум, мы поснимаем? Тут здание. Только так. что с Макдональдса. Что? Только что с Макдональдсом. Да, только что с Макдональдса. Вы ничего не кушали. Да, потому что очередь большая, поэтому ничего. огромная была, да. Да. Только что мужик на меня смотрел, так я аж бы испугалась, не русский. А, ну бизнес наверное. Да, да, валюта. Так, в чем сейчас снимем, Сейчас мы идем к фонтану. Тут есть лингвистический институт. Не знаю. Может быть, в него я поступлю в Пятигорский. Ты будешь поступать? Ну, не знаю, может. Так, что мы еще заснять тут? Стояли машину, обдували. Какой ты хочешь институт поступить? А? Какой институт ты хочешь поступить? Я? Пошли, пошли. Как я тут Лингвистически? Да, типа такого. Ну там шоу учился, Марк, если что. Там шоу учился, да, песни пел там. Да, Мар Марк его знает, Марк знает, о чем я говорю. Да, поверни, поверни, поверни. Поверну, да? Мо. Марк, еще раз привет всем. Передаю. Всем нашим санаторским. Са Крупская железовод. Первый отряд, второй отряд. Да, первый <соцентренный> отряд, второй отряд, вспомните нас. Вот я в Пятигорске гуляю, приехала ты. Привет, Ваван, <соцентренный> привет. Да, Ваван, привет, всем привет. Всем салам. <соцентренный> Кому мы еще не передали? Так, сейчас. Это пицца, да? Пицца. Так, как, как, стоп нажать? Зачем? Ну, Давай. Он, оф, вот это? Нет, нет, вот тут красненько, видишь, прям все. Все, давайте пока.